Всем привет! Вы на канале Вулдаша, меня зовут Даша, и сегодня мы разберем аускультацию сердца. Давайте разберем основные точки аускультации сердца. Первая точка является верхушкой сердца, где выслушивается митральный клапан. Расположена она слева по среднеключичной линии на 1,5-2 см кнутри в норме. Следующая точка, второе межреберье справа у грудины, выслушивается аортальный клапан. Третья точка – это второе межреберье слева у грудины, выслушивается клапан легочной артерии. Четвертая точка – у основания мечевидного отростка выслушивается трикуспидальный клапан. Пятая точка – место прикрепления четвертого ребра к грудине, анатомическая проекция митрального клапана. И шестая точка – Боткина эрба, третье межреберье слева у грудины, точка выслушивания шума аортальной недостаточности. Таким образом, мнемоника запоминания Мальта. Разберем основные тоны сердца. Первый тон сердца образован тремя компонентами – мышечным, клапанным и сосудистым. Мышечный компонент образуется за счет напряжения желудочков при изометрическом сокращении, то есть сократились и появился звук. Клапанный компонент образуется за счет колебания створок закрывшихся атриовентрикулярных клапанов, то есть при закрытии происходит звук. Сосудистый компонент за счет колебания аорты и легочной артерии при вхождении в них крови. Характеристики первого тона: он совпадает с верхушечным толчком, а также на верхушке сердца, то есть первой точки аускультации, он сильнее и громче второго тона в норме. Также он сильнее второго тона в 4, 5 и 6 точках аускультации. Второй тон образован двумя компонентами – клапанным и сосудистым. Клапанный компонент, по аналогии с первым тоном, образован за счет колебания створок закрывшихся клапанов, но уже клапанов аорты и легочной артерии. Сосудистый компонент образован за счет колебания аорты и легочной артерии в начале диастолы и после закрытия полулунных клапанов. Второй тон громче, сильнее первого тона во второй и третьей точках аускультациях, то есть в основании сердца. Патологические изменения тонов. Изменение первого тона. Рассмотрим ослабление его. В первом случае отсутствие периода замкнутых клапанов. Например, это может быть при недостаточности митрального или трикуспидального клапанов. При недостаточности клапана происходит неполное смыкание створок и нарушается клапанный компонент. Следовательно, происходит ослабление первого тона. Второй вариант. Увеличение диастолического наполнения желудочка. Например, при недостаточности митрального или трикуспидального клапана. То есть за счет расширения дилатации желудочка расширяются стенки, за счет этого расширяется кольцо клапана, неполное смыкание створок, нарушение клапанного компонента и ослабление первого тона. Третий вариант – это уменьшение скорости сокращения сердца, то есть нарушается мышечный компонент, при гипертрофиях, например. Четвертый вариант – это ослабление сократительной способности миокарда, например, при миокардите, инфаркте миокарда и так далее. Также нарушается мышечный компонент. Теперь давайте разберем усиление первого тона. В первом случае при уменьшении диастолического наполнения желудочка. То есть за счет того, что мало крови поступает в желудочек, он сокращается и издает звук. Например, при митральном стенозе может быть. Следующий вариант – это увеличение скорости и силы сокращения желудочка. Бывает в норме при физической нагрузке, а также патологические, например, при тиреотоксикозе. Изменение второго тона. Первое – усиление, то есть акцент второго тона. Акцент – это когда, например, на аорте второй тон громче, чем на легочной артерии. На аорте, то есть второй точке аускультации, усиление второго тона будет при увеличении артериального давления в большом кругу кровообращения, а также при атеросклерозе аорты, то есть уплотнении стенки. На легочной артерии в третьей точке аускультации при увеличении артериального давления в малом кругу кровообращения и уплотнении стенки легочной артерии. Ослабление второго тона происходит в следующих случаях. Нет периода замкнутых клапанов, уменьшение артериального давления или снижение подвижности клапанов, то есть при стенозах. Рассмотрим патологические тона. Существует третий и четвертый патологические тона. Третий протодиастолический и четвертый пресистолический.
Протидиастолический образуется в момент пассивного наполнения левого желудочка в начале диастолы, а пресистолический образуется за счет быстрого наполнения крови во время сокращения левого предсердия. Также третий тон может быть и нормой при колебании стенок желудочков. Разберем патологические ритмы. Первый ритм маятникообразный. В этом случае первый тон равен второму тону, а систола равна диастоле, и все это происходит в условиях тахикардии. Ритм галопа. Это трехчленный ритм, который может быть в двух вариантах, либо с третьим протодиастолическим, либо с четвертым пресистолическим тоном, сопровождающимся ослабленным первым тоном и вторым тоном. Ритм перепела. Тоже трехчленный ритм. В этом случае первый тон является усиленным, хлопающим, далее идет второй тон, и за ним тон открытия митрального клапана, то есть митральный щелчок. Шумы сердца. Есть экстракардиальные, это шум трения перикарда, и плеврокардиальный, шум трения плевры. Также есть интракардиальные, которые делятся на органические и функциональные. Органические делятся на шум наполнения, изгнания и возврата. Функциональные делятся на анемические за счет уменьшения вязкости крови, дистонические – изменение тонуса папиллярных мышц, пролапс митрального клапана, например, и скоростные – при тиреотоксикозе, лихорадке, нервном возбуждении. Разберем органические шумы. Органический шум возникает из-за несоответствия площади сечения отверстия клапанного патологического соустья объему крови, проходящему через него. В первом случае шум наполнения. Стеноз атриовентрикулярного отверстия. За счет стеноза отверстие уменьшается и создается турбулентное движение крови, что и создает звук – шум. Этот шум является систолическим. Второй вариант – шум изгнания. Рассмотрим при стенозе аортального отверстия, то есть сужение отверстия. Во время систолы желудочков кровь изгоняется через узкое отверстие, создается турбулентное движение, что и вызывает шум, поэтому шум систолический. Шум возврата. Он бывает диастолический и систолический. Во время диастолы при недостаточности полулунных клапанов, то есть неполное смыкание, кровь поступает обратно, и за счет этого создается шум. Систолический возникает при недостаточности антривентрикулярных клапанов по аналогии с предыдущим. На сегодня все. Ставьте лайки, подписывайтесь, если было полезно. Ссылку на мой телеграм-канал с материалами оставлю в описании. Всем пока!